Добрый вечер, уважаемые гости, наши друзья, партнеры и любители французского языка и культуры. Мы рады вас приветствовать. Сзади меня находится инсталляция под названием «Корень». Это инсталляция французской художницы Анн-Софи Эмар. Она приехала к нам в Ростов вместе с куратором выставки господином Габриэлем Сушером. И сейчас я попрошу встать рядом со мной Марину Кравцову, менеджера по культурным проектам Альянс Францесс Ростовская область. Я директор Альянс Францесс Ростовская область, Должич Екатерина. И мы хотим вам немножко рассказать об этом проекте, но самое главное, что нам очень важно, что в настоящих условиях, в современном мире мы очень долго планировали то, что мы сегодня вам представляем. И только благодаря нашим партнерам, друзьям, помощникам, всей команде Альянс Францесс, посольству Франции в Российской Федерации, французскому институту в городах Санкт-Петербург и Москва, нашим официальным спонсорам и партнерам группе компаний Югруси, почетному консулу Франции Сергею Васильевичу Кислову, банку Центр Инвест, нас поддерживает Дон Медиа. И еще самое главное, мы находимся на площадке Горизонта в Cinema and Motion, и ребята помогали нам все эти последние дни, чтобы наша задумка осуществилась и чтобы все было реализовано. Передаю слово Марине. Спасибо большое. Да, мы очень счастливы, что у нас все равно получается привести, показать этот проект. В данный момент мы с вами сможем вот так посмотреть через экран. В этом тоже есть, наверное, какое-то очарование. Затем, когда все будет возможно, мы, конечно же, откроем Горизонт Cinema and Motion эту инсталляцию, вы сможете посмотреть, узнать о том, что это такое, и самое главное почувствовать, потому что здесь очень много как раз-таки о чувствах. Смотрите, сейчас мы вам оставим нашу инсталляцию, чтобы вы могли насладиться, понять, что же это такое. Понятно, мы не будем с вами слишком долго. Затем мы перейдем в зал, где как раз находится Габриэль Сушер, куратор фестиваля «Видеофорум», и также Анн-Софи Эмар. И, конечно же, также наш переводчик, я сразу же всех представлю, Наталья Лохман, которая является заместителем директора по лингвистическим программам Альянс Францесс Ростовской области. Вы можете смотреть наш эфир, думать над вашими вопросами, а потом у нас будет несколько минут, чтобы вы могли их задать, и мы вам обязательно ответим. Вернее, не мы, а именно наши гости. Спасибо большое. Давайте Спасибо, что присоединились. Да, немножко насладитесь самой инсталляцией, и после этого мы переместимся в другое помещение, будем интересно разговаривать с нашими французскими друзьями. Ну что, я думаю, что мы с вами будем смотреть, что же нам скажет Анн-Софи Эмар. Итак, маленький экскурс по Горизонт Cinema and Motion. Пока здесь не показывают фильмы, но мы уверены, что совсем скоро это будет. Итак, что ж, друзья мои,
Мы начинаем, мы представили уже вас, кратко рассказали о том, о наших гостях, о нашем переводчике сегодняшнем, также Наталье. Итак, bienvenue. Мы начинаем тогда с вами наш прекрасный разговор. On commence. Donc vous pouvez commencer, vous pouvez juste... Bonjour. Здравствуйте. Donc, je me présente, je suis Gabriel Soucher, je suis directeur artistique d'un festival d'art numérique international qui s'appelle Vidéoform et d'une structure qui porte le même nom. Mon travail consiste à... Pardon. Меня зовут Габриэль Сушер, я художественный директор выставки, которая называется Видеоформ, фестиваля, который называется Видеоформ. Cette structure existe depuis 37 ans et notre travail c'est d'observer, de découvrir des artistes et des œuvres et de les accompagner, si possible, le plus loin possible. И я также являюсь директором одноименной организации, которая существует уже около 37 лет. И наша задача – это наблюдать, открывать и сопровождать художников, помогать им. Nous organisons donc un festival tous les ans en mars. И мы ежегодно организуем фестиваль в марте месяце, Qui commence par des journées professionnelles, de rencontres avec des professionnels, который начинается со встреч с профессионалами, des artistes donc, то есть с художниками, et des commissaires ou comme moi ou des directeurs de festivals. а также с кураторами, директорами фестивалей. Ensuite, il y a aussi une compétition de vidéos, de films vidéo. Также мы организуем соревнования видеофильмов. Donc, ce que l'on entend par vidéo dans un festival comme le nôtre, c'est vraiment du cinéma expérimental. В рамках фестиваля, вот таких фестивалей, как наш, это называется экспериментальное кино. On présente aussi des performances audiovisuelles. Мы также представляем аудиовизуальные перформансы, Où l'on voit sur scène des gens qui travaillent avec des ordinateurs. В рамках этих перформансов люди выходят на сцену со своими компьютерами. Qui font des images en direct et des sons en direct. И в прямом эфире создают картинку, создают музыку. Parallèlement, nous organisons un travail avec les jeunes publics. Мы также организуем работу с молодежью. C'est une partie très importante pour nous. И это очень важная часть нашей работы. Nous publions une revue trimestrielle. Мы также публикуем ежеквартальный журнал. Et nous organisons chaque année une série de résidences d'artistes. И каждый год мы организуем серию резиденций для художников. Chose qui est très importante puisque ça nous permet de mieux connaître et d'accompagner les artistes. Это очень важная тоже часть нашей работы, потому что нам это позволяет лучше понять художников и обеспечить им лучшее сопровождение. Je vais faire un petit rappel historique. L'art vidéo est né dans les années 60. Небольшая историческая справка. Видеоискусство появилось в 60-х годах 20 века. Par des artistes qui étaient dans un mouvement qui s'appelle Fluxus. Оно было создано художниками в рамках движения, которое называлось Fluxus. Un mouvement surréaliste. Это сюрреалистическое движение, Qui s'est ingénié à inventer des formes nouvelles. Qui a inventé des formes nouvelles. Они создали новые формы. Et c'était un moment contemporain de l'arrivée de la vidéo. И это был момент прихода видеоискусства Et de la télévision. и телевидения. Donc tous ces artistes ont détourné ces instruments. И все эти художники обошли эти инструменты Pour les adapter à leur recherche artistique.
чтобы адаптировать их к их художественной деятельности. Et plus tard, dans les années 90 environ, est arrivé un autre instrument, l'ordinateur. И в 90-х годах приблизительно уже появился наш инструмент, это компьютер Et aussi l'Internet. и интернет. Et donc les artistes ont eu accès à deux instruments qui leur ont permis finalement de travailler chez eux, de travailler sur une forme de cinéma, sur l'image et sur le son. Et ils ont eu la possibilité de publier sur Internet. И у художников появилось два инструмента, которые позволяли работать уже дома. Работа напоминала чем-то кинематографическую. Эти два инструмента дали возможность им создавать у себя видеоряд, картинку и звук. Cette autonomie importante leur a permis de se différencier du monde du cinéma. И эта важная самостоятельность, автономность дала им возможность отличаться от киномира. Qui est plutôt enfermé dans des schémas et des fonctionnements très organisés et qui laisse peu de place à l'innovation finalement. Киномира, который привязан к достаточно жестким схемам и где меньше места для инноваций. C'est dans ce contexte de travail donc que j'ai rencontré Anne-Sophie Aymar il y a 25 ans. И в этом контексте я встретил Анн-Софи Эмар 25 лет назад. Et comme nous vivons dans la même ville, и поскольку мы живем в одном и том же городе, nous croisons assez souvent. Мы достаточно часто пересекаемся. Et il nous arrive de travailler assez souvent aussi, mais pas exclusivement ensemble. И мы часто работаем вместе, но не всегда, не исключительно вместе, но часто. Il y a quelques années, donc, 5 ou 6 ans environ. И несколько лет назад, где-то около 5-6 лет, Anne-Sophie m'avait parlé de son envie de voyager, mais de la difficulté qu'elle avait, puisque dans sa famille, elle venait d'avoir une petite fille. Анн-Софи сказала мне, что она хотела путешествовать, но это было сложно, потому что у нее была маленькая дочь. Et donc, je lui ai proposé de m'accompagner dans un festival qui se déroulait dans une petite île de 60 habitants au nord-est de l'Écosse. И тогда я предложил ей поехать на небольшой остров. Это на северо-востоке Шотландии. Совсем небольшой, там проживает 60 жителей. Вместе со мной на фестиваль. Et c'est là qu'a commencé le projet qui s'appelle Souche. И здесь начался проект, который называется в русском варианте «Корень». Et donc, je vais poser une question à Anne-Sophie. И я хочу задать вопрос Анн-Софи. Quelle était l'idée de départ de Souche? Какова была изначальная идея «Корня»? Alors effectivement, c'était une période où je bougeais très peu parce que j'étais très concentrée sur le fonctionnement familial tout en créant bien sûr, mais à Clermont-Ferrand, la ville où je vis. Для меня это был такой действительно сложный период, потому что я полностью была сконцентрирована на своей семье, но при этом не бросала творчество в своем городе, Клермон-Ферране, где я живу. Et se poser naturellement la question de comment conserver en fait son attache à un territoire, ses racines, à la fois au lieu où on vit et à son entourage, et la question du déracinement peut-être, mais d'aller ailleurs, tout en gardant ce qui est important pour soi. И я задавалась, с другой стороны, вопросом, как объединить вот эту укорененность, эту связь с тем местом, где живешь, с некоторым отрывом от корней,
уходом куда-то в другое место. Je pense que c'est l'origine de ce travail souche que j'ai donc réalisé pour la première fois en Écosse lors de cette courte résidence sur cette petite île. И я думаю, что вот это лежит в основе вот этого небольшого проекта «Корень», который сначала я начала реализовать на вот этом маленьком острове в Шотландии. Je suis partie avec des cartons dans ma valise, des cartons avec lesquels j'avais l'intention de construire une pyramide. И в чемодане я везла картон, листы картона, из которых я собиралась сделать пирамиду. Et un disque dur et mon ordinateur sur lesquels il y avait plusieurs images que j'avais préparées en avance et celles du voyage que j'ai réalisé pendant le trajet entre Clermont-Ferrand et l'île en Écosse. И также со мной был компьютер, съемный жесткий диск, на которых хранились фотографии, сделанные мной во время путешествия из Клермон-Феррана на остров Шотландии. Donc je ne savais pas exactement à l'avance comment j'allais réaliser ce travail. Je savais que j'allais devoir m'adapter à une situation et je trouvais que c'était très intéressant. И изначально я не знала, какую форму обретет моя работа. Я знала, что я буду адаптироваться к ситуации. Alors, une pyramide de cubes, c'était pas par hasard, c'était parce que mon idée était de créer une multitude d'écrans grâce aux surfaces de cubes qui proposaient simultanément plusieurs facettes d'images. И идея пирамиды из кубов, в общем-то, не случайно. Я знала, что это будет множество экранов, граней вот этих кубов, на которые будут проецироваться различные изображения. Alors, la première pyramide que j'ai créée, j'ai projeté avec un seul vidéoprojecteur sur ces différentes surfaces assemblées. La pyramide faisait à peu près 1,60 m de hauteur. И первая пирамида, созданная мною, была реализована с помощью одного видеопроектора, и ее высота была приблизительно 1,60 м. Et j'ai utilisé un logiciel procédé de projection qui s'appelle le mapping et qui permet de pouvoir déformer l'image pour l'adapter à différents supports, même s'ils ne sont pas dans la frontalité de la projection. И я использовала специальное программное обеспечение, которое давало возможность использовать такой метод работы, который называется мэппингом. Он позволяет деформировать изображения, адаптировать их под форму, на которую они будут проецироваться. Oui. Alors, le terme qui a été traduit en russe est différent de celui que j'utilise en français. Название в русскоязычной версии отличается от франкоязычной. Alors, pour une question de traduction, parce que la traduction littérale du mot souche en russe ne retranscrivait pas véritablement la vraie signification du mot en français. Это было связано с благозвучностью слова в переводе. И в переводе суша переводится как пень на русский язык, не полностью отображала смысловую нагрузку того же слова во французском языке. Alors la pièce est silencieuse, mais elle n'est composée que d'images. Mais quelles sont ces images et quel sens y a-t-il un sens? Сама конструкция беззвучна, на ней только изображение, смена изображений. Каково значение, каков смысл этих изображений и этой смены?
Alors c'est un travail sur la trace, la trace visuelle que laisse le souvenir lorsqu'on se déplace dans un lieu, donc avec une caméra, ou même aujourd'hui, là en Russie, j'utilise mon téléphone portable. Je vais prendre des notes, mais à travers des captations de moments, des images que je vais capter au fur et à mesure de mon séjour. Речь идет скорее о следе, который оставляет память. Мы снимаем те места, где мы находились, я потом делаю некоторые записи, и по сути это тот след, который остается. L'idée est de travailler sur une représentation de la mémoire. La mémoire avant qu'on en fasse récit. Речь идет о представлении памяти до того, как будет создан рассказ. Et pour finalement proposer une sorte de mosaïque de souvenirs avec cet assemblage d'images qui ne sont pas montées d'une manière linéaire, comme on le voit dans un film traditionnel, mais de manière simultanée, puisque tous les écrans diffusent simultanément des images différentes. И это своего рода мозаика памяти. Картинки, изображения транслируются не линейным способом, как в кинематографе, а они проецируются одновременно и в то же время находятся в движении. Alors tu as parlé d'une pyramide, mais ici à Rostov, on a une forme nouvelle que tu as expérimentée. Et comment l'as-tu conçue? Et maintenant qu'elle est réalisée, qu'est-ce que tu en retires? Мы говорили о пирамиде, но здесь, в Ростове, ты создала новую форму. Как ты ее создала? Что она означает? Какова идея? Alors effectivement, ici à Rostov, je propose une nouvelle version de cette œuvre qui est à la fois simplifiée et qui ne l'est pas vraiment finalement. C'est, je pense, une proposition assez similaire à la pyramide initiale. Да, вот здесь в Ростове я попробовала новую форму, новую версию, которая с одной стороны является упрощенной. L'idée était de retrouver la possibilité de transporter avec soi une partie de l'œuvre. Идея была иметь возможность привести с собой часть произведения. Donc j'ai imaginé une sorte de bibliothèque qui pour moi est aussi un lieu qui représente la mémoire. И я представила себе библиотеку, которая в некоторой степени тоже является концентрацией памяти. J'ai fait imprimer des couvertures de livres qui font exactement la surface d'un cube de la pyramide initiale. И я распечатала обложки книг, которые представляли собой поверхность изначальной пирамиды. Et sur cette couverture, il y a le titre de l'œuvre. И на этой обложке есть название произведения. Et un texte très court qui comme au dos des livres, fait un résumé de l'œuvre. И небольшой текст на другой странице, который, как обычно, текст на задней части обложки, да, публикуется. Вот небольшой текст, который резюмирует смысл произведения. Et ces couvertures sont installées au mur comme une pyramide, mais disposées de telle façon à former une surface de vague. И эти обложки выставлены в форме пирамиды, но в то же время их поверхность волнообразна. Et une projection vidéo avec toujours le procédé du mapping me permet d'adapter les différentes images de l'œuvre sur les surfaces de ces couvertures de livres.
И вот то же самое программное обеспечение позволило мне способом мэппинга адаптировать изображение, чтобы иметь возможность проецировать на вот эти обложки. Tu as parlé de souche comme une représentation de la mémoire, une mémoire au travail. Comment tu inclus les images? Est-ce qu'il y a des images qui disparaissent ou est-ce que c'est une œuvre qui grandit? Ты упомянула корень как память, вот, как отображение памяти работы. Как ты включала эти картинки? Это произведение, которое вот растет или как-то иначе? Alors, elle est en évolution, donc effectivement, certaines images disparaissent, d'autres se transforment. Ну да, тут наблюдается эволюция, некоторые картинки исчезают, некоторые трансформируются. Dans chaque nouveau lieu d'exposition, je retravaille la matière que j'ai filmée sur les lieux précédents et j'en ajoute une nouvelle. На каждом новом месте работы я представляю те картинки, которые были сделаны в предыдущем месте, и добавляю новые. Cette posture me permet de pouvoir profiter pleinement de l'inspiration que m'apporte un lieu dans lequel je vais montrer ce travail. Это мне позволяет полностью вдохновиться тем местом, где я буду демонстрировать свою работу. Et de ne pas être simplement en visite, mais véritablement dans un processus de travail et de création. И быть не просто посетителем, а полностью включиться в работу, в творческую работу. Alors, une question très... Qu'est-ce qui va faire mémoire à Rostov? И скажи, что сработает как память в Ростове? Alors j'ai terminé le travail il y a à peu près 1h30, je crois, ou 2 heures. Donc c'est encore un peu tôt pour faire un bilan de ce travail. Я закончила работу примерно 1,5-2 часа назад, поэтому подводить итоги этой работы сложно сейчас. Mais les images, volontairement, je n'essaie pas d'être dans un processus intellectuel sur le travail lorsque je suis en création. Я намеренно стараюсь не включаться именно в интеллектуальный процесс, когда я нахожусь в состоянии творчества. Mais les images que j'ai réalisées ici, elles vont suivre la route de cette œuvre qui va être exposée dans 3 autres villes de Russie, puis par la suite en Lituanie, à Kaunas. Но эти изображения пройдут путь вот по 3 городам России, следующим, где будет выставка, и также в Литве. Et je pense que quand ce travail sera parti de Russie, je pourrai vraiment prendre en compte l'influence que les différents lieux dans lesquels je me suis retrouvée ont compté dans ce travail. И вот тогда, вот во время путешествия по другим городам России, я смогу отдать себе отчет уже, что повлияло на эту работу. Il y a peut-être des questions? Может быть, есть вопросы? Какие фото были сделаны в Ростове? Quelles photos vous avez prises à Rostov? Alors, je suis allée dans le centre de la ville. Я посетила центр города. J'aime beaucoup les lieux de vie, les lieux populaires. Donc, nous sommes allés au marché et notamment dans la partie du marché aux poissons. Я вообще люблю вот такие городские места, где много народа, да, популярные места. И вот мы сходили на центральный рынок и рыбный рынок. Pour moi, ça avait beaucoup de sens parce que ça relie véritablement
cet aspect de la vie au fleuve qui traverse la ville. Для меня это было важно, потому что это связывает город, жизнь и реку, которая пересекает город. Cette œuvre, il y a énormément d'images de l'eau. И вот в этом произведении много изображений с водой. Et je me suis beaucoup intéressée à ce que l'eau représentait ici à Rostov dans le quotidien des gens. И мне было очень интересно, что вода представляет собой в повседневной жизни людей. Bon, il n'y a pas seulement ces images-là, mais il y a aussi des images que j'ai faites dans la rue, dans les églises. Ну, не только эти картинки, не только эти изображения, есть фотографии, которые я делала на улицах, в церкви. C'est très étrange, je suis quelquefois en train de filmer des choses où moi-même je me demande si je n'aurais pas pu filmer cette chose-là ailleurs parce que ça ne semble pas toujours représentatif d'un lieu. И иногда вот так интересно получается, я снимаю что-то и задаю себе вопрос, а не могла ли я это снимать еще где-то в другом месте? Потому что, как правило, это моменты, которые не являются репрезентативными, говорящими для определенного места. Mais avec du recul, je me rends compte que cette image, elle n'aurait pas pu être faite ailleurs. Но потом, спустя время, я понимаю, что эта фотография не могла быть сделана ни в каком другом месте. Еще вопросы? У нас вопрос по поводу ростовской кухни. Что получилось попробовать? Une question par rapport à la cuisine rostovite. Êtes-vous arrivé à goûter quelque chose, à essayer quelque chose? Alors, Marina, il va falloir que tu m'aides dans ce qu'on a mangé. Est-ce que j'ai goûté Марина, тебе надо будет помочь и рассказать, что попробовали, что поели. J'ai très bien mangé. Le борщ, je suis fan. Да, мне очень понравилось, я хорошо ела. И борщ, я фанат борща. D'ailleurs, je suis preneuse pour une recette que je voudrais expérimenter en famille dès mon retour en France. И была бы рада получить рецепт и поэкспериментировать дома, когда вернусь во Францию. Чебуреки. Ah oui. Non, mais je peux pas prononcer ça. Я это произнести не смогу. Vas-y. Чебуреки. Чебулики. Чебуреки. Presque. Так, и у нас вопрос, какие формы вы еще хотите попробовать? Encore une question, quelle forme vous voulez essayer encore? Pour cette œuvre-là en particulier, pour souche. Именно для этого произведения, для корня? Пока без уточнения. Il n'y a pas de précision. Alors, c'est vrai que cette œuvre-là, pour l'instant, j'ai pas imaginé d'autres formes. Il y en a déjà 2 existantes. Ну, для этого произведения, по правде говоря, я других форм себе не представляла. Вот есть 2 уже существующие. Mais j'ai créé récemment une autre œuvre qui mêle sculpture et projection vidéo. Но я недавно создала еще одно произведение, которое объединяет скульптуру и видеопроекцию. Il s'agissait également de surfaces en bois sur lesquelles il y avait une projection et elle représentait un fleuve. И это была поверхность, деревянная поверхность, на нее шла видеопроекция в виде реки. Je travaille également avec des miroirs pour jouer sur le rapport de répétition d'images et de reflets. Я также работала с зеркалами для того, чтобы отобразить отражение изображений. Еще вопросы. Целых 2. Начнем с первого. Что вас больше всего впечатлило в Ростове и в России в целом? Были ли какие-то ожидания и оправдались ли они?
Qu'est-ce qui vous a surtout impressionné à Rostov et en général en Russie? Est-ce que vous avez eu des attentes et est-ce que ces attentes ont été réalisées? Alors, c'est toujours, je dirais que quelque chose qui est vraiment formidable dans ce type de projet, c'est la rencontre humaine. Ну, что особенно замечательным было в этом проекте, это человеческий фактор, встреча с людьми. Parce que le fait d'être au travail, on collabore avec des personnes, on fait des rencontres et on travaille ensemble, et ça, c'est formidable. Мы в ходе работы встречались с людьми, работали с рядом людей, и все было замечательно. Mais bien sûr, on est au travail, donc on est frustré de ne pas pouvoir voir davantage de choses, parce qu'il faut être aussi sur le terrain et travailler. Et moi, je travaille dans le noir, enfermée. Ну, а с другой стороны, мы все-таки на работе, и немножко разочаровывает то, что, по сути, многих вещей не можешь увидеть. Ты замкнут внутри своего проекта. Вот я, например, нахожусь полностью в темном помещении, закрыто. Следующий вопрос. Ростов – первый российский город, который видит этот проект. Ну, мы, наверное, можно тут уточнить именно форму эту или нет. Да, Ростов – это первый город, который увидит. Ростов, c'est la première ville qui verra ce projet. В России. En Russie. Sous cette forme-là, oui. Именно в этой форме, да. C'est vraiment une première. Это, да, первый. А до этого что уже было? Et qu'est-ce que vous avez eu avant? Avant, nous étions à Ekaterinbourg. До этого мы были в Екатеринбурге. Peut-être, Gabriel, tu peux en... Oui, Ekaterinbourg, c'était la version donc, avec la pyramide dont on a parlé. В Екатеринбурге это была версия пирамиды, о которой мы говорили. Demain, nous partons à Saratov. Завтра мы едем в Саратов. Après, à Pskov. Потом Псков. C'est ça. Et nous terminons à Ufa. И заканчиваем в Уфе. Donc, on va accumuler encore beaucoup de mémoire. И мы, соответственно, накопим много памяти. Beaucoup de rencontres. Множество встреч. Et ça va faire une belle mémoire encore. И это также будет прекрасным воспоминанием. Вопрос, можете ли вы посоветовать как-то конкретно смотреть на эту инсталляцию? Нужно ли как-то подготовиться к ней? Avez-vous des conseils par rapport à comment regarder cette installation? Est-ce qu'il faut se préparer? Alors, j'ai du mal à me mettre à la place de quelqu'un qui pourrait découvrir ce travail. J'ai l'impression qu'on n'est pas forcément obligé d'avoir des clés en ce qui concerne une œuvre contemporaine, que c'est pas compliqué comme certaines œuvres où il faut avoir vraiment une connaissance de l'art. Ну, мне трудно поставить себя на место того, кто будет смотреть выставку, но мне кажется, что ключи как таковые не нужны, когда знакомишься с современным искусством. То есть не требуется каких-то дополнительных знаний, подготовительных. Pour compléter ce que dit Anne-Sophie, je pense qu'il faut venir avec un esprit le plus ouvert possible. В дополнение к тому, что сказала Анна-Софи, я хотел бы добавить, что нужно подходить к этому как можно с большим открытым мировосприятием. Et si vous avez des enfants très jeunes, если у вас есть маленькие дети, vous les amenez, vous regardez comment ils font, vous verrez, c'est très simple. Вы приводите их и посмотрите, как они смотрят. Это очень просто. Puisque c'est la fin, je vais en profiter pour remercier l'Alliance française de Rostov sur le don. Поскольку мы заканчиваем, я хотел бы поблагодарить Альянс Францез Ростовская область, qui nous a accueillis merveilleusement bien. которые нас замечательно приняли. Et qu'on est triste de quitter bientôt. И нам очень грустно, что мы скоро расстаемся.
Alors bon, je vous remercie aussi beaucoup. Hein. Vraiment, c'était formidable. Я вас тоже очень благодарю, это было прекрасно. Et je remercie toute l'équipe qui nous a accueillis ici. Я благодарю всю команду, которая нас здесь встречала. Et l'équipe technique, Gotcha, qui s'est occupée du montage technique. И техническую команду Гоча, спасибо за техническую поддержку, за монтаж. Et Pierre, qui est mon régisseur et qui a pris contact avec l'Alliance française pour préparer ce projet techniquement également. И Пьера, также, который является моим режиссером и который контактировал, находился в контакте постоянном с Альянс Франсез для того, чтобы здесь правильно выстроить эту выставку. Et merci beaucoup à Lyra. И большое спасибо Лере. Merci. И Наташа. И Наталья. Merci, Наталья. Ну что же, мы, наверное, только смогли приоткрыть некоторые детали, какие-то тонкости всего, что происходило сегодня. Сейчас Наташа, наверное. Я думаю, что мы только смогли приоткрыть некоторые детали и тонкости той инсталляции, которую мы сможем увидеть. И мы все, Альянс Франсез Ростовская область, наши партнеры, которые позволили нам все реализовать сегодня, Горизонт Cinema and Emotion, мы приглашаем всех, приходите, а когда мы вам скажем дополнительно, потому что пока мы не можем вам точно сказать дату, инсталляция, она загружена, она работающая, она будет крутиться и вертеться практически круглосуточно и перерабатывать все воспоминания, которые реализованы в этих фотографиях, и потом мы всех вас сможем увидеть перед этой инсталляцией. Спасибо большое за внимание, что присоединились к нам. Следите за новостями и следите за нашей продолжающейся французской осенью. Спасибо всем. Еще раз благодарим наших французских партнеров, друзей и художников, которые вот добрались до Ростова-на-Дону и смогли привнести какую-то частицу в культурную жизнь нашего города. Спасибо большое. Да, мы счастливы, что у нас состоялась эта встреча. Я бы хотела также поблагодарить еще раз наших партнеров, благодаря которым вообще получается этот фестиваль «Французская осень». Это, конечно же, посольство Франции в России, это Французский институт в Санкт-Петербурге и в Москве, это группа компаний «Круси», это банк «Центр Инвест», это компания «Дон Медиа», и также это волонтеры культуры. И, конечно же, это вы, наши зрители, которые хотят узнавать все больше о французской культуре, о нас. И, конечно же, все эти инсталляции искусства, мы видим себя прежде всего в них, и мы приглашаем вас, конечно же, чуть позже открыть для себя эту инсталляцию, потому что я, наверное, буду не как организатор, но я, наверное, влюбилась в то, что там происходит, потому что мы будем просто стоять завораживающе и, наверное, не думайте, что вы пробежите эту инсталляцию очень быстро, потому что захочется в ней задержаться, посидеть, посмотреть. Мы обязательно поставим пуфики, чтобы вы могли насладиться тем, что происходит. Спасибо большое и обязательно до новых встреч. Merci.